Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. А куда? Откуда родом или где живу? Ну где, где вы сейчас? Краматорск. Mm, отлично. Я из Москвы. А О чем беседуете? Задавайте вопросы, что-то обсудим. Ну, даже интересно. Вопросы. Я обычно отвечаю на вопросы, как-то задавать. Даже не знаю. Может, у вас есть какие-то. О чем вы общались с предыдущим собеседником? Последние четыре украинца на приветствие «Здрасте» мне сказали «Забор покрасьте». Это просто... Я вот сразу понимаю то, что это... Прям, не знаю. Ну, есть хорошие, нормальные собеседники, с которыми можно пообщаться. Если украинцы как-то там к вам относятся, ну, это адекватная реакция на русов. Ну, не нужно удивляться, что кто-то там... Вас все русские, русские, это русские... Да? Э, ну, третий год войны идет... Э, какой там уже у нас, получается, год? Десятый год вот этого конфликта. Я не видел, чтобы россияне как-то там взяли и изменили э, политику своего государства, чтобы ваше государство не проявляло никакой агрессии. И ушло с нашей... Так крылья вы первые начали агрессию. Проявлять. Это ответная реакция, я считаю, абсолютно адекватная. Ну вот я и поэтому вам говорю, если кто-то вас там нахер... Ну, не нужно удивляться. Не, не, я не оскорбляюсь, мне все равно, вот, ну, нет, ну смотрите, вы же об этом начали говорить, то есть это не, вот, не нет. нет, вы спросили, как бы, ну вот, что, что было до... Да, да, Давайте я друг, другой пример приведу. Моя, мои дедушка и бабушка, вот, когда жили под оккупацией во время Второй мировой войны, относились к национальности. Вследствие чего такая же самая реакция и украинцев. Они относятся к расш... Разница заключается лишь в том, что в современном мире есть возможность зайти вот там в ту же самую чатурлетку и пообщаться онлайн. Не обязательно шукать, там, искать где-то там на улице россиянина, чтобы там сказать ему иди там на Скажите, как бы отнеслись ваша бабушка и дедушка, которые жили под на... на, на появление проспекта Шухевича в Киеве? Адекватно. Адекватно, да? да? Они живут. То есть, они, а, живут. И, и их вот эти товарищи, их они бы адекватно к этому отнеслись Когда в во время голодомора, э, к моей бабушке, приехали. Голодомор? И, к моей, это условно. Когда во время будет. Голодомора к моей бабушке приходили большевики и забирали еду, вот как раз такие повстанцы, вот, ребята, которые там, вот этих большевиков убили, они спасали им жизнь, потому вы что, что забирали все, ребята им все возвращали. Нет, вы сравниваете Шухевича. Я вам рассказываю историю об украинской постанческой армии, УПА. Они защищали украинский народ. Я глаза приоткрою. Они защищали. Они защищали. Купа не нет, мило, давайте вы не будете перебивать, я уже вам отвечаю на ваш вброс. Что нет, ну, чтобы бабушка да, и дедушка будет, подумали будет. об улице там Шухевича. Вот, я говорю вам сейчас о повстанцах, которые воевали против большевиков, убили их и забирая то, что забрали большевики у простых граждан современного ну, прошлого Советского Союза, у украинцев. Вот. Каким, какой, каким образом Шухевич относится к УПА? Я говорю обо всех повстанцах. Повстанцы. Вы знаете, Нет, что я, такие повстанцы. Был в Мы, я продолжу с первой тему, о которой вы начали: как бы относилась моя бабушка. Вот я вам отвечаю. Моя бабушка, дедушка, прабабушка и прадедушка относились адекватно к повстанцам, которых, которые убили большевиков, большевики, которые ходили и забирали еду. У моей бабушки и дедушки. Все чего Адекватно. Да вот по поводу вброса, что он служил. В Нету ни одного доказательства. Если у вас є доказательства, пожалуйста, будем гуглить. Називайте. Гуглите. А, где служив Шухевич? Давайте. Гуглите. Давайте. Так, де служив. Шухевич. Так. Очень сильно удивись. Так. У 1928-1929 роках Шухевич проходив строкову службу в артилерійському Ларійській частині у Володимирі Волинському. І навіть навчався в так званій підстаршинській школі? Ні, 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 время Второй мировой. Де, а, понял. Де служив Шухевич під час Другої світової війни? Так, Роман Шухевич. Дивимося. І читаємо. Так, де ж він у нас служив? Головный командир Украинской повстанческой армии. А. А, вы каза... а вы говорили мне, что он не имеет отношения к УПА. Это как? Он служил он... в СССР. Нет, не служил он в СССР. А, в... очень... Очень... Вы дальше читайте. Вы читайте то, что вам удобно. Пруфы, где мне это найти, прочесть? Давайте пруфы. Википедия. Не, не, не Википедия. Пруфы. Должны быть доказательства. То есть, документы. Википедия не доказательства. Документы, документы. Википедию каждый может изменить. А вы мне покажите, где? В германских. Откройте советских. Википедию украинскую. Давайте, открываю Википедию украинскую. Смотрим так. Е, так, голова Генерального секретаріату УГВР. Генеральний секретар військових справ УГВР, липень 1944, березень 1950. Попередник заступник запров... запроваджена. Так, наступник Василь Кук, головний командир УПА 1943-1950, виконувач обов'язків голови УНР, ОУН, проводу ОУНР на українських землях. Е, Я пытаюсь найти вот эту вашу информацию, он служил в СССР, а где же эта информация? То есть, а ваша бабушка и дедушка, когда они жили... Вопрос, где информация о том, что он в служил? Где мне найти на официальных источниках? Немецкие, советские, а нету. Плохо работает, не, не сработает со мной. Следующий вопрос. Следующий вопрос. Вы сейчас ко мне? Да. Не сработала пропадать по поводу Шахевича и службы в было такого. Давайте я посмотрю. Давайте, давайте. Мне И, даже интересно. Интересненько, давайте. Сейчас будете ссылаться мне на информацию. Я буду ее открывать. Ич: Вики... Википедия. Угу. Так. так, политический военный деятель Роман Иосифович. Ту-ту-ту. Карпатский. Сотрудничал на Германии с 1939 42 году обучался в секретной школе агера, служил в вооруженном подразделении 3-го был заместителем командира спецподразделения «Нахтигаль», звали «Гаутп... Гаутмана. А с ноября 1941 года заместителем 201-го батальона «Шуцманшафта». Остается... Ссылается, ссылаю вот этот текст ссылается на какой источник? Открывайте источник, называйте его. Это, это Википедия, не знаю, на что он ссылается. В Википедии или пишет пишет человек, который ссылается на исторические факты. То есть есть какие-то открытые источники типа там российской библиотеки, советская библиотека немецкая библиотека, где есть книги, документы в открытом доступе, где в открытом доступе есть информация о том, кто где служил, если она открыта. Вследствие чего ссылайтесь мне на документ, потому что в Википедии написано, что Путин ху... но у него в паспорте не написано, что он ху... Покажите мне, где Путин... это в Википедии написано, мне Впиш... очень интересно. Пишите просто в Гугле Просто зайдите в Гугл и впишите в Гугле Первая ссылка будет президент Российской Федерации деятельность в Карпатской Украины, это не Википедия. Не-не-не, вы мне покажите факт, факт, что ссылаются действительно на информацию, которая подтверждена, а не российские вот эти вбросы, он в служил и так далее. Это же очень просто. Библиотека есть, онлайн библиотека. В, ходе средней... операции Барбароса был батальон Ахтигарь Гешухевич, Чини Гауптмана, скобочка, капитана, занимал должность украинского заместителя командира вместе с немецкими войсками, принял участие во вторжении на территорию Украинской ССР. Действия в, в составе подразделения Бранденбург 800. 22 июня батальоны переправились через реку Сан-Госе, города Какой Бост. источник об этом говорит? Источник называ называйте. Википедия. Да Еще сколько раз. вы будете читать Википедию? Должны быть официальные источники, то есть документы, которые это подтверждают, исторические документы, или же это, эта информация где-то действительно доказана. Подтверждение, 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 службы, службы. Сейчас, секундочку я перепутал с, с строевыми частями, как они назывались. Вермахт. Вермахт. В Вермахт. И немножечко... Что? Другая. Так, 4 июля СБУ на сайте Фейсбук опубликовал материалы, которые подтверждают, что Роман Шухевич работал на фашистых годы войны. Какая причина заставила... Давайте посмотрим хотя бы этот вброс. Э, назовите мне, пожалуйста, дату публикации вот этой статьи на сайте э, Службы безопасности Украины на Фейсбуке. Я сейчас, сейчас открою Я Фейсбук открою и сейчас зайду. Более, что его называли героем Украины. Ну, это слушайте. Вы так уверенно утверждали, что он служил, и не можете уже пятую минуту найти мне информацию. Ну, я же как бы не изучаю этот вопрос целенаправленно. Так а зачем вы врем тогда? Что за мой? Ну вы утверждаете, что я он служил. В... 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 Вы утверждаете, вот. что он служил на ну, мне документ, что Шухевич не служил, верно. Как я могу предоставить документ, которого не существует? Что то же самое. Дока докажите, что у вас нету второго. Ладно, я не буду вам ничего доказывать, вы останетесь все равно при своем. Так он я не при служил в С... СССР. Он в СССР служил, в вермахте служил. Что такое вермахт? Вермахт, вы не знаете, что такое вермахт? Ну, я пытаюсь у вас понять, что такое вермахт. Вооруженные силы Германии. Они были причастны, причастны к каким-то там национальным... Это армия Германии. Была одна армия Германии, которую судили, судили, была другая армия, которую не судили. Еще раз? Ну, были разные подразделения, которые осудили за какие-то з... преступления. А были Хорошо, другие подразделения. Давай, давай, которые давай, не давайте откроем преступление Шухевича. О, давайте, давайте сейчас преступление. Преступление. Он не служил. Я открою вам маленькую тайну. Я в вермахте служил. Ага, вермахт это что такое? А ну, какие преступления? Давайте впишем. 30 июня 1941 года Шухевич приказал своим бойцам за... ...почти 4000 евреев и поляков. В 1944 году Шухевич инициировал создание главного военного штаба УПА то те кто против... противился этому мужчине, были рас понял хорошо давайте вопрос по другому если вы утверждаете Давай. что Шухевич там был там на... почему не советский суд не российский суд не нюрнбергский суд его не осудили за вот эти нюрнбергский суд судил главное руководство нации Германии а также нюрнбергский суд постановил что каждый суд в любой Стране может судить людей за то, что они совершали какие-то. За Шухевича не дотянули. Я не знаю, кстати, а как его убили? пытаюсь понять. Шухевич был. Давайте умер... посмотрим, как он умер. Шухевич был плохой или нет? Конечно, плохой. Ну так почему об этом никто не говорит, ну, только Тот, этом... кто то, продажный, и воевал за Германию. Как он может быть хорош? Да, не воевал он за Германию. Ну что вы несете? Ну, вы этого даже не нашли. Ту-ту-ту-ту-ту, та-та-та-та-та. -ту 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 -ту. где, вот его... там... где где этот замечательный человек? Ну, вот видите, вы мне задаете вопрос, как бы мы, мои, мои бабушка и дедушка к ним относились, а вы о нем ничего не знаете. И вообще ничего. То есть вы утверждали, что он служил, вас, он не служил. Говорите о каких-то звездах. Который он не совершал. Вот, нету на этого доказательства. Говорите о том, что он был плохой человек, хотя его даже никто не осудил. И не засудил. Ваши бабушка и дедушка поддерживали банда. Я, я правильно понимаю? Моя бабушка и дедушка поддерживали украинскую повстанческую армию, та, которая воевала ну, против а большевиков. Чё, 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 о чем они с вами разговаривали? Та, та, которая ну, воевала, та, которая о воевала, да, я закончу. Давайте закончу. Ну смотрите, давайте. Смотрите. Да, Мои, да, они, закончу. Бабушка и дедушка поддерживали украинскую и армию, та, которая воевала против большевиков, которые забирали еду. Вот. Также поддерживали советскую армию, которая, которая оккупировала. Красную, это как украинскую это украинскую и советскую социалистическую Это республику. При том, то, что Потому что мой прадед, воевал мой, против армии. мой прадед, мой, прадед, прадед воевал против нацистов. Вот. Против нац... территории Украинской Советской Социалистической Республики в 4, танковой, 4 танковом батальоне, когда они освобождали Черкасскую область. Вот, когда там была уничтожена 35-тысячная большущая гвардия. нацистов. Вот. Но в моей семье никто не говорит, что люди, которые воевали против большевиков. Против большевиков, не против моего прадеда, который освобождал э, УССР от нацистов, а, а против нацистов. В связи с чего еще раз вопрос. Почему моей дедушке и бабушке должно быть стыдно за тех людей, которые убили большевиков, которые привели к голодомору в Украину? Большевики это кто? Вот эта самая верхушка, которая в каждом городе занимала высшую должность и давала то есть, у... укра... то есть украинцы, и давала указания из Москвы, давала указания из Москвы приходить к людям и забирать Хорошо. еду. Кто кто в Москве? Кто, кто по национальности был тот главный, кто сидел в Москве? Слушайте, давайте сейчас посмотрим, кто кто давал приказы этим? Да. Почему вы на Грузию то не катите баллоны? Э, Грузия, как и Украина, они сказали на. А вы, вы, вот лично вы и ваше правительство говорите, что Советский Союз это был идеал и мы его хотим. Я, не... я вам что-то подобное говорил. Вы сейчас пытаетесь осуществить также, не... также не любит э, вот этот Советский Союз и Российская Федерация, которая пропагандирует. Советский Союз. Кто был по национальности Сталин? Грузин. Отлично. Почему на Грузию-то не катите? Потому что грузины Весь грузинский народ, как и украинский народ, вот, очень не много, чего, всего очень, народа. Не очень всего много народа. чего перетерпели от сперва советской власти, а позже от российской власти. Не в Грузии, не ни в, Грузии, ни в народа, Украине никто не пропагандирует. Советский Вау, Союз все, как часть чего-то лучшего, поэтому вот это, ваша, вот, вот это ваша попытка, <свят> я, конечно, не хочу тебя, знаете, взять и сравнять два народа, ну, короче, посмотрите два народа. Вот. Он, когда граждане Российской Федерации, те, которые с покинут территорию Украины. Которые не... Они по сегодняшний день здесь проживают так, как я, например. А ты кто? Гражданин Россий... Российской Федерации. Я родом с Хакасии, Республика Хакасия. Был раньше гражданином Российской Федерации. Год назад подал документы на гражданство Украины. Жду. Mm -hmm. Но я в России давным-давно не живу. Я время от времени приезжал с родителями, возобновляли документы, когда нужно было. Хакаси, да? Да. Хакаси? Да. Хакас? Да. Таких не было в Кого не было? Ну, таких, как ты. На территории а Украины проживали? Ну, ну. Всех, да. За Россию болеют. На территории Украины проживает свежее 300 тысяч граждан Российской Федерации. То есть те, которые имеют по сегодняшний день гражданство. На Дополнительно, территории он... России или Украины? На территории Украины. Те, которые имеют вид на жительство, те, которые имеют документы, которые им позволяют здесь оставаться. Да, да, Работают, ты... учатся и так далее. Ты блефуешь? Нет, можешь это сейчас посмотреть в интернете. Я тебе, я тебе отвечаю, ты сейчас Сколько россиян проживает на территории Украины? Давай. Давай. Что, что там, у тебя Давай загуглим. Давай. Сколько их там? 6 миллионов проживало или меньше? Или 2? Сколько Я не знаю. Давай там. Россиян, Посмотри. россиян проживает в Украине? Сейчас посмотрим. Угу. Так, численность э, россиян на территории Украины уменьшилась до 3 миллионов человек. В вот. да 3, 3 миллиона проживает, прикинь. А Сколько было? Слушай, а было раньше, сейчас посмотрим, институт, вот этот, который изучал. Сейчас я зайду домой и посмотрю, Посажу, сколько там. Ты, ты, же сейчас... Так давай, заходи, заходи домой, я подожду. Давай. погоди. погоди, погоди, погоди. Сейчас, подожди, 5 секунд. По итогам всесоюзной переписи населения на момент 1989 года проживало 22 россиян. Это 11 355, 11 миллионов 355 600 человек. Вот. И вот. Что там? Сейчас погоди, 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 погоди. Ну жду, жду, сейчас жду. Включай, включай. Давай, сейчас посмотрим. Чтобы, Чтобы не быть, пи... надо проверять свои Правильно. связи. Давай. Включаем компьютер. Он быстро грузится. Вопросов нет, я жду. Так, вопрос какой? Сколько россиян, сколько россиян? Ск сколько россиян проживает на территории Украины? Да. Сколько россиян проживает на территории Украины? Правильно. 3 миллионов человек Не, 3 миллиона проживают Нету 6 уже данным давно <пишут> Читай <пишут> Что там написано? Эта информация за 2001 год или второй За какой год посмотри эта информация За какой год эта информация Так аналитическая записка э, на момент 2005 года, 2015 года, и здесь сравнивается население 1989 года по, тысяч по 2001 год. Ты хотя бы открой документ и прочти, что там написано. Нажимай на кнопочку на сайт. Открывай. На 3 миллиона человек. Всего Открой а полностью документ. документ. Полностью документ открой. Что ты мне читаешь заголовок? А ну открываем полностью сейчас вот этот документ. Там будет Институт Европы Российской Академии наук. Русский мир на Украине. Проблемы и перспективы. Э, работа Валерия Журавля. Правильно я понимаю? А ну прочти, сколько их там проживают? И за какой год эта информация? Что написано? Вслух читай. 17%. А, за какой год информация? Сперва за какой год шлась перепись? Давай. За какой год там перепись написано? Ты, ты что чё... открыл, ты, Вот этот документ. Ты мне покажи этот сайт. Сайт называется, сейчас я тебе скажу, вот это первое, что ты там загуглил, русский мир на украине проблеме и перспективе, институт Европы, ран, это то, что ты мне только что показал, там где написано, там где написано, там где написано. В Украине за 12 лет уменьшилось на 3 миллиона человек. По оценкам МИДа России, Пожди. на Украине в настоящее время проживает Пожди. около 6 миллионов российских сочественников. Но это информация за 2001 Пожди. год. А сейчас я задаю вопрос, сколько проживает? Сколько сейчас проживает? Ты знаешь, что? да? Я в тебе ответил, около 3 миллионов проживает. Россиян, не граждан Российской Федерации, россиян. Те, которые поменяли свое гражданство с российского на украинское. Ну и что? А граждан Российской Федерации около 300 тысяч проживает. Первый год. Так ты ссылался только что на вот эту методичку. Да и, подожди, ты же мне ты только что показывал экран. в экран. Твои. Ты мне сказал, во, информация. Что ты там начал кричать? Сколько будет 2 плюс 2 умножить на 2? 6. Прикинь, сперва умножение, а 2. позже идет. 2. Вопрос твой следующий. Жду. Что тебя еще интересует? Погоди, не открывает что-нибудь. не открывает? На сайт вот этот, который ты мне показал, российский сайт, не, не украинский. Может, нет, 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 уже другой не открывает. Сколько россиян а, живет в 2023 году? А, в давай я тоже загулю. Сколько россиян проживает в Украине в 20... Не ну, знаю, что, наверное, за 20 или за 21 год нужно. Так. О, есть, я нашел. Слушай, на данный момент, на сегодняшний день, вот после того, как началась вот эта война, проживает э, свыше 170 тысяч граждан Российской Федерации. То есть раньше, раньше, было, три... раньше было... Почему три... я не могу это найти? Ну что, в Украине официально проживает более 170 тысяч граждан Российской Федерации. Об этом говорится в ответе государственной, мигра... государственной миграционной службе на депутатское обращение нардепа Марьяны Безуглой. Вот. 16 443 чел... гра... гражданина РФ временно проживает в Украине, 156 865 граждан Райна, Российской граждан постоянно проживают в Украине. открывает информацию о численности русских проживающих в стране. Так вот, я Информаты... тебе, только... я тебе да. за, за 23-й год вот прочитал информацию, 22 февраля была опубликована информация, в 23 году. Раньше, я знаю, 300 тысяч проживало, сейчас 170 тысяч. И что дальше? И они здесь проживают. Вот. А война закончится не когда вот эти покинут, а когда покинут те, которые со к нам пришли. Те, которые воюют. Вот когда она закончится. И что ты хочешь мне сказать дальше? Я слушаю тебя. Я тебе ничего не, не хочу сказать. сказать. Ну ты ж кричал да, мне, да, ты мне да, кричал, что да, я предоставляю какие-то неверные данные. Я, я так я так и говорю, в принципе. Что? Что ты давай, аргументируй, я жду. Ну потому что Украина скрывает... написано было в таз Украина скрывает в таз. От... Вот депутат обращался к миграционной службе. Украина скрывает от российской федерации. Тебе... Только что я сказал, что проживает свыше 170 тысяч граждан Российской Федерации. Об этом официально заявила Государственная миграционная служба на депутатское обращение нардепа Марья... Марьяны Безуглой. Она действительно... Короче, ты я... еще мне, ты еще мне, риа Новости, открой и расскажи о том, как сегодня... Че просто... ты, я... Что я... ты а, убегаешь просто... в своей же теме? Ты же ее начал. Че ты убежал ладно, с компьютера? Ладно. Что, ты увидел ладно, то, что ладно, написано? Ладно, убежал? ладно, ладно. Подожди, ну а зачем ты, зачем эти, все эти новости, которые ты сейчас мне рассказал? Какие русские, русские проживают в Украине. Сколько Смотри, них, я там? тебе, ты задал вопрос, когда закончится война, я говорю тебе, отвечал, отвечал тебе. Когда граждане Российской Федерации со покинут Украину. Твой следующий вопрос, а сколько проживает без... Я тебе ответил. Это ж твои вопросы, на которые я тебе отвечал все время. Или у тебя Други не поняли, да, дружище? Видимо, ты меня не понял. Ну, наверное. Я ну. четко отвечал на твои вопросы. Когда закончится Белевый война, и сколько граждан Российской Федерации проживает в Украине? А также россиян. Ну, откуда я знаю? Так вот Больше ты только половины. что и узнал. Больше половины. Что больше половины? Русских граждан проживают на Украине. У тебя еще есть какие-то вопросы? Нет. Будем обращаться. Пойдем дальше? Да, давай, давай. Давай. Пока.